Всем привет! Вы на канале Дэдпул Геймер. Сейчас я покажу программу для видеозаписи, то есть изменения голоса, в общем. Вы видите на экране VideoVox Challenge FX. Она скачивается в Play Market. Я для убеждения зайду в этот Play Market и покажу сейчас. Вот я набрала уже Vox Challenge FX. Тут вообще никто не набрал. Сейчас идется. Вот. Скачивайте самую первую, не смотрите на эти другие приложения, потому что нам нужна эта. Именно вот она. Вот сейчас. Нажму на нее. Специально, чтобы вы увидели. Отзывы почитайте. Похоже на игру, но я не считаю это игрой, и вроде как норм. Программка. Заходим. Что вам нужно? Либо вы записываете... Вы не будете записывать с мобизена, то есть вы не будете там переходить в свою камеру, ну, для захвата видео. Вы, вот, в принципе, будете попадать только в галерею и будете, как бы, проект, который вы сняли, можете сейчас записать просто, как вы там челлендж проводите. Ну, погнали! Тут есть разные функции. Это вы можете отключить выглядение. Вот. Туда не советую нажимать, вот именно сюда. Я не советую, потому что вылетит. Я уже пробовал туда. Вот сюда нажимаете. Вы нажимаете записать или выбрать. В моем случае это выбрать. И для загрузки я покажу. Промотаем ниже давайте. Ну вот, например, я это видео выбрал. Так, здесь реклама иногда вылазит. Нет, она всегда вылазит. Все, обманулась. Давайте старт нажмем. Это я уже снял на свой канал, ну, специально, школьник, который позорился, наверное, кто-то видел. В принципе, мы заходим, сразу врать не буду, эта программа будет не такой, как вы хотели, конечно. Вот. В принципе, no эффект, это значит без эффекта. Вот. Звук сейчас чуть убавлю. Фиг знает, вам будет слышно, нет, но должно. Вот, тут что можно сделать? Давайте глянем, что все хотели так бы сделать. И в следующем ролике я запишу бомбящего школьника. Но всем удачи, всем пока, до новых встреч. Ставьте лайки, подписывайтесь на канал. Конечного интро не будет, потому что я не могу это сделать. Ну, не хочу, точнее, потому что всем напоминать, это, конечно, интро неинтересно. Если кому-то